Гості фестивалю змогли скуштувати і ще чимало традиційних для цієї місцевості страв: бограч, шовдар, пікницю, купати, а ще гурку з крумплями. За дійством з цікавістю спостерігали гості артсадиби Золота рибка, які приїхали з Австрії та Словаччини. Під час фестивалю Срібний татуш» саме у цій артсадибі проводиться міжнародний пленер художників. Я вже здесь є время пожив. Сейчас в очередной раз мы приехали специально, чтобы посетить фестиваль в замке Санкт-Миколаш, познакомиться с художниками, которые принимают участие в симпозиуме. Нам очень симпатично то, что люди в этом краю стараются развивать свою родину разносторонне. Мы приезжаем в Ченодеева в течение двух лет и, конечно, мы замечаем огромные-огромные изменения. Этот замок медленно превращается в музей. Там есть о чем поговорить, о чем подумать, есть что показать. Нам очень-очень понравилось и показалось симпатичным, что так много молодых людей присутствовало на празднике. И вот эти рыцарские костюмы, интерес к историческим событиям, к тому, что они пытаются воссоздать историю в разных направлениях и каким-то образом ее реконструировать, это не только шоу, это, в общем-то, процесс саморазвития. Это очень замечательно, это просто прекрасно. Сент-Миклаш завжди приятно дивует гостей. Художники высокого за залюбки выставляют свои работы у замку на суд для датчан. В каждый наш приезд мы встречаем там людей из разных стран. Не только художников, это, это посетители и люди разных творческих профессий, и скульпторы, и художники, а музыканты. Это место притягивает. Бартыш привлекает интересных людей. И это здорово, замечательно. Это место уже интернационально. Родина доктора мистецтвознавства Марії Магдалени Янотової зі Словаччини своїм корінням пов'язана з колишніми власниками замку Сент Міклош. Я дуже Рада, що мої подруги мене пригласили здесь на цей симпозиум іскуства і на цей фестиваль на замок Вчинадієво. потому что я не только теоретик искусства и критик искусства, но я очень люблю тоже эту землю. Я здесь первый раз, но мой дед написал книгу «Словенские градия, и замки», и там большая часть тоже закарпатская Русь. То значит, там написано тоже очень надеяве. Здесь встретились хорошие, очень хорошие искусственники. Это международные, интернациональные искусственники. Я очень рада, что здесь была, и что видела, что сделано Можна сделать ему, его жене Братислави, щоб продали картинки, щоб мали, щоб учасники пленеру зачаровані доброзичливою атмосферою турботою справжнім домашнім затишком, що панують варсади «Золота рибка. Тут царюють творчість і натхнення. Madame Svetlana Шоп она неуверительно супер, потому что она соединяет только людей и только из народов. И она очень сердечна, она имеет здесь то, что надо для искусственников. И они, я думаю, что все чувствуют себя хорошо. Надо э, больше дружиться, как было прежде. Я думаю, что я могу сделать у нас симпозиум искусства и приглашу из Украины тоже искусств, искусственников. Мы познакомились и, и с детской, из детского, из не только украинских, из, из Молдавии, из России. Господиня Світлана Шоб запевняє, що назва арцедиби «Золота рибка» не випадкова. кожній твої особистості тут допомагають розкрити нові грані таланту. Задача, которую мы перед собой ставим, развить действительно в масштабном международном а, а, плане то, что мы делаем сейчас. А, чтобы больше художников приезжало с Европы, чтобы наши украинские художники приезжали также в Европу. Мы говорим сейчас о Словакии и Австрии, о тех странах, с которыми мы сотрудничаем. Мы будем проводить мастер-классы. Мы будем проводить мастер-классы не только по художеству, но и по виноделию тоже. Об этом можно говорить много. Если кто хочет услышать более подробную информацию, должен приехать золотой разу презентацию роскошных австрийских вин провела Наталья Юст Лорина, дружина ведомого австрийского винороба Герхарда Юста из Миста Руст. Предложу вам сразу первое вино, называется Блау Фрэнки Это розовое вино, которое сделано из сорта винограда Блау Это красный виноград. Это легкое пушетное вино. Я вам предлагаю Плау Фрэнки Шрозе 2010 года. В Австрии есть такая группа независимых экспертов, которые выпускают свой журнал, называется Wine Poole. Это очень престижная награда. Это вино, как правило, используется на летних куршетах. Его очень хорошо разбавляют минеральной водой.